Знайомимося з наступною трійкою. Номінація Нова Генерація Року. У номінації Нова Генерація року. Представлені Тетяна Франчук, фундатор галереї сучасного мистецтва Київ Файн Арт. Георгій Хостікоєв, актор Київського академічного драматичного театру на Подолі, ведучий програми «Прозірок» на телеканалі ICTV, Тетяна Ширко. Призерка пісенного конкурсу Нова Хвиля 2010. Нагороду номінації Нова Генерація Року вручають: режисер, продюсер, телеведуча, номінант на премію Оскар Оксана Байрак та народний артист України Володимир Горянський. уважаемые дамы и господа нам с господином горянским повезло больше всех потому что номинация которую мы представляем называется новая генерация року вы понимаете это номинация аванс будущего это номинация надежды а что может быть прекраснее надежды надежды которая в ближайшем будущем конечно же обязательно случится байрак не переговоришь Поэтому ну и, зато я говорю, себе, и С твоего позволения маленький анекдот. Звонок к ясновидящей. Алло, это Лилиана? Да, Степан Иванович, Лилиана. А я не Степан Иванович. Я знаю. Оксана. Прости, пожалуйста, я так волнуюсь, что не будем пропустила будущем, юмор. А откроем конверт. Вперед. Итак, в номинации «Новая генерация рока» побеждает Тетяна Франчук. Фундатор галереи сучасного мастерства «Киев. Файный арт». Я не слышу аплодисментов. Шикарная женщина. Великолепная галерея. Гениальный номинант. Спасибо большое организаторам. Эта награда, на самом деле, это, э, она является большим стимулом для того, чтобы я росла в дальнейшем, занималась современным искусством, э, продвижением современного искусства на Украине, за рубежом. Я твердо уверена в том, что искусство, оно сделает мир добрее. Спасибо всем. Извините, я волнуюсь. Тетяно, ми вітаємо вас, але це ще не всі подарунки вам. Ми прочитали у вашій анкеті, що ви страшенно любите кіно. Щорічною слідкуєте за подіями канського кінофестивалю, тому ми вирішили, що цього року ви зможете зробити це безпосередньо в канах. Це верно. організація The Lerry Hotels of the World, ведучий цінці міра награждає вас, Татьяне. Ваучером. на проживание двух персон в самом престижном и неповторимом отеле Кан Мажестик Барьер, который расположен в самом сердце города на набережной Круазет. И как раз напротив славетного палацу фестиваля. За вашего векна будет видно червоную дорожку, а до ваучера дадутся два квитки на церемонию закрытия КАНского фестиваля. Счастлив же людям! Точно! Давайте поаплодируем еще раз победителям и организации The Learning Hotels of the World. Поздравляем с победой!